Кожен із нас у різних ролях проходить і проходить інстанцію, що називається сім'я, але не всі можуть пишатися позитивним досвідом. Вітаю вас! Мене звуть Сергій. Балюк, З вами програма призначення. Бути чоловіком чи дружиною це професія, котра потребує постійного підвищення кваліфікації. Чи знаємо ми про це, коли беремо шлюб, чи готові змінюватися? Адже те, за що ми покохали людину, може з часом навіть зникнути. Якщо любов не має правильної основи, вона закінчується. Любов є тоді, коли вона віддає. А цьому треба постійно вчитися. Перш ніж іти до школи, дитина принаймні повинна знати літери та рахувати. До того ж, вона повинна бути готова морально. Сьогодні ми говоримо про те, чи потрібно готуватися до шлюбу. У нас в гостях сучасна українська сім'я Сергій та Наталя Вельбовець. Вітаю вас! Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, ви щасливі як сімейна пара? Ну, я думаю, що через 8 років сам єсної можна сказати, що так. А что, на первых руках не было? А -а -а. через, через, нет, через, ну всегда брак, надо нет? смотреть через какое-то время. То есть через год еще вряд ли можно сказать, счастлива а -а -а. эта семья или нет. Через два уже больше шансов. То есть, безусловно, мы чувствовали себя счастливыми, вступив в брак, но все должно выдержать проверку времени. Вся великое, такое как счастье, можно признать издалека. Глубоко. А скажите, пожалуйста, у вашей семьи конфликты? Конечно. Ну, естественно, Серьезно? как и в каждой семье, всегда есть конфликты. А если эти конфликты, каким чином вы их решаете? Мы стараемся их не катализировать, это в первую очередь, то есть не заводить их слишком далеко, во-первых. Во-вторых, мы говорим, когда другие нас спрашивают, есть ли в семье конфликты, мы говорим, что да, конфликты есть, но нету ссор. То есть мы проводим грань между конфликтом и ссорой. Конфликт это, если концептуально посмотреть на это явление, просто несогласие двух сторон. Видение проблемы одним человеком, разница с видением проблемы другим человеком. Вот это несогласие входит между собой в какой-то конфликт и нужно или привести это к общему знаменателю, ну или он будет усугубляться. А ссора же это когда этот конфликт приобретает несколько эмоциональную уже окраску с таким Деструктивным, можно сказать, характером, когда а, супруги начинают переходить на личности, оскорбляют друг друга. То есть типично известный для русских, украинских семей, там вот и ты такая, и мама у тебя такая, и папа у тебя такой, бабушка у тебя была такая, вот. А вот ты подвесишь да, на свою маму. Да, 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 да. да, да, да. То есть, на личность, а Или на там свою... ты что, глупая, не соображаешь вообще. То есть, а, мы в нашей семье естественно, переживаем конфликты, мы не одинаковые люди, и, как сказал когда-то Плутарх, э, философ, что мне не нужен друг, который в точности повторяет все мои движения, это с гораздо большим успехом делает моя тень. Точно так и в семье было бы весьма скучно жениться или выйти замуж за одинакового человека. А, ну, и тем не менее... человек, но я знаю одну песню, правда она звучит на русской мове, хотя и спевает украинская девчина. А угу. Она каже, я буду твоей тенью. Бедная. Сейчас, ага. Ненадолго. Ненадолго. Это я не, не, не быть тенью? Конечно, нет. В брак это когда две личности имеют одну цель и стремятся к ней. Но две личности. Никогда не может а, как бы, два человека слиться в одну личность. Это будет два человека, у которых есть своя общая цель, у которых есть ну, то, к чему они стремятся. Так будет один плюс один, один, или один плюс один, Dory mnie, 1 plus 1. <laughs> Значит, да. тут математика не поможет. Тут вряд ли тут, поможет. Всего, математика. Один умножит, да, один будет один. Да. <свят> Возможно, это упомянутая вами, певица страдает глубоким комплексом неполноценности. И ей нужно спрятаться за чью-то спину, и она согласна быть чьей-то тенью, чтобы просто за кого-то спрятаться за кем-то. Но, возвращаясь к нашей семье, мы стараемся, мы дали себе, скажем, обещание. Когда вступали в брак, мы дали себе обещание: никогда не переходить на личности. Никогда. Какая бы ссора ни была. Поэтому мы так шутим между собой, что у нас ссор нет, есть громкие дискуссии. Или дискуссии на повышенных тонах. То есть, естественно, иногда в порыве эмоций каких-то мы можем повысить друг на друга голос, но мы никогда не перейдем на личности, потому что это как табу в нашей семье. Никогда никто не скажет, что у тебя мама такая, или у тебя папа такой, или ты глупая, или ты медлительный, допустим, или еще что-то. Нет, есть конфликт, есть какая-то ситуация, вокруг которой будет идти разговор. Исключительно вокруг проблемы но не вокруг личности. Но я хочу добавить немного о конфликтах: то, что вообще конфликты нужны. Я их раз хотел запытаться Потому что, я что я многие, в очень многие люди считают, что конфликты это сразу плохо. На самом деле это хорошо, потому что это позволяет выявить разные точки зрения. То есть у тебя есть точка зрения и у меня. Если у нас нет конфликта. Мы тогда не можем определить, у кого какая точка зрения. Но мы два разных человека, которые живем в одной семье. И нам нужны, ну, как бы, необходимы такие конфликты, чтобы мы поняли, у кого какая точка зрения, и могли их совместить так, чтобы в дальнейшем это не вызывало у нас никаких проблем. Можно сказать, что конфликт помогает краще сразумить своего партнера в школе? Конечно. То есть он показывает, кто в чем э, по-другому, по скажем так, думает, мыслит и чего ожидает. Ну, это как какая-то, если возможно, медицинская сработка равнение какой-то, какая-то ранка, которая может потом нарывать, нарывать и нарывать, а мы вместо того, чтобы как-то решить эту проблему, занимаемся тем, что припудриваем, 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 в итоге приходим к тому, что нужно какое-то операционное вмешательство и в семейном отношении это бывает так все было вроде хорошо и вдруг он подает на развод или она подает на Раптом все стало да. погано да да mm -hmm. да или у, у него кто-то появляется другая женщина или у нее другой мужчина но никогда вдруг не появляется другая женщина все мало по -мало, да. мало по мало да. просто возможно какие-то конфликты гасились или кто-то из супругов не хотел закрывал глаза на или это не хотел и это решать, зрело зрело конечно. и зрело да. Сергій і Наталя Вельбовець, керівники медіа центру Інвікторі, автори та ведучі семінарів для подружніх пар, ведучі радіопрограми Людський фактор, автори книги «Как удачно вступити в брак і не ошибіться. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, чи ображаєтеся ви інколи на свого чоловіка? Ну, звісно, чому понятно, бувають такі моменти, коли обіжаєшся. Ну. Почему? Потому что мы, опять же, два разных человека, он делает что-то по-своему, не зная, что мне, например, это не нравится. И э, важно не то, что я даже обижаюсь, да, потому что важно, как я реагирую на эту обиду. Потому что можно э, обидеться, и стандартное поведение всех, ну, большинства людей, какое? Надуть губки, уйти в кухню. Не разговаривать. И не говорить. Блокада. Дня, да такое поведение я попробовала, не помогает. Если оно не помогает, Кому он зачем? не зачем? Помогает, ему, чего? И мне, и ему не помогает. <с и я подумала, ну если это совершенно не помогает, зачем же такое поведение Добрый, я кто вы выходит из ситуации. И поэтому я сразу, скажем, не показывая, не агрессивно, я просто говорю, что если можешь, пожалуйста, не делай больше так, потому что это меня обижает. Вы так прямо сразу говорите, или а, через некоторое время? Нет, тобто, я говорю долго практически сразу, потому что очень часто мужчины что-то делают и не понимают, что они обижают женщин. То же самое я могу что-то делать, а Сер... а с... и не знаю, что это обижает Сергея. Потому что они разные, да? Конечно, у нас а. какие-то свои там собственные установки, что-то кому-то нравится, что-то кому-то что не нравится. То есть можно образовать не специально. Да, наверное. да, и зачастую получается, что... Он бы не ображал, если бы он знал, насколько это глубоко ранит. Конечно, и поэтому Поэтому я считаю, что брак это как бы обучение. И если меня что-то обижает, я сразу и говорю: что, пожалуйста, если можешь. Вот не говори этого, или не делай это в следующий раз, потому что это меня обижает, ранит и это испортит наши отношения. И если человек умный, э, муж умный, или супруга там, умная, то естественно в следующий раз они постараются этого не делать. А, а, не делать. Не а вот разум. если то уже. То надо было давать головой до свадьбы. А вот если уже делают. То... Сколько раз можно тогда прощать, объяснять, говорить? И тогда нужно читать книги по педагогии, мне кажется. Я думаю, что стороне, которая собирается воспитывать или переделывать. Несколько раз на одну и ту же тему можно поговорить. Но если это происходит 10-15 раз, а человек все еще не понимает, то тогда как бы нужны такие более серьезные радикальные меры. Например, ты говоришь, если ты еще раз меня обидишь, то я сделаю то-то и то-то. Так это же погроза. А, ну это, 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 мету, это, метод это метод да. воспитания. Это метод воспитания. А человек скажет, что ты мне угрожаешь? Я тебе не угрожаю, я тебя просто предупреждаю. Mm -hmm. <laughs> что вот есть какие-то границы, есть барьеры. И если человек еще раз нарушает ну, то, что вы просите, то обязательно нужно выполнить то, что ты обещала. Потому что это покажет всю серьезность намерений. Ну, то есть тоди, не обязательно... Когда вы угрожаете, нужно думать, чем угрожать. Правильно. Поэтому я не называю это угрозой. Я бы сказала, что это метод воспитания. Что, например, ты говоришь, что если ты сделаешь это еще раз, то мне придется, например, уехать на два дня в гостиницу. К примеру, да, это уже самый такой радикальный метод. И ты, значит, собираешь вещи и говоришь, все, милый, до свидания, и на два дня в гостиницу. Но через два дня ты возвращаешься и говоришь, что «пожалуйста, больше так не делай». И ну, обычно это достаточно жестокий метод, и он уже помогает. Может быть, кто-то послушает и скористается таким способом? Ну, я желаю всем, кто нас смотрит, лучше уж останавливаться на первом этапе, просто говорить. Да, просто говорить о том, что ты обижаешься. В экстремальных программах не пытайтесь повторить эти трюки в домашних условиях. То есть лучше для начала лучше для начала просто разговаривать и просто объяснять, а такие радикальные методы это уже когда совсем ничего не помогает. Панасриве, а вы ображаете синколы на свою дружину? Ну, опять же, обижаются все, но я думаю, мой... что, когда такая почуют наши глядачи, им станет легче. Дуже багато. Ну, вопрос не в том, обижаемся или не обижаемся, как мы выходим или как мы справляемся из этой обиды, с этой обидой. А дело в том, что, опять, вот мы только что говорили об угрозах, предупреждениях, воспитательных моментах. Ну, если вообще спустить это на какой-то низкий приземленный уровень, мы можем взять в пример, допустим, щенка в доме. Да? Если он что-то неправильно сделал, мы знаем, что щенки делают неправильно, и хозяйка будет ходить и дуться на него три дня и ничего ему не, не сделает, он не поймет. Более того, если она через три дня решит его наказать и натолочь носом, он тоже ничего не поймет. Это к вопросу о том, сразу ли нужно говорить или не сразу. Поэтому я тоже говорю всегда сразу. Если меня что-то обижает, я сразу говорю. Мы стараемся поговорить на эту тему, как только выходит. А такая, вы знаете, есть один такой жарт, что в чем Зинка, То есть компьютер, это он она? Я не буду про це ну, багато говорити. Там є тільки один такий пункт, що навіть найменша помилка довго зберігається в її пам'яті, щоб якраз проявитися в ну, якраз непідходящий момент. Тобто о, хлопці сказали, що комп'ютер це жіночого роду. Чи не буває так, що жінки е, акумулюють цю образу? Вони не показують, що вони образилися, але воно десь там глибоко. в мозгах ей садеть и потом раз выскочил вот тебе на экран ни сила не упала не в нашей семье это, а это в том случае не в если семье. не решать эти вопросы есть, если же, сразу мы договорились не говорить. друг с другом что если что-то кого-то не устраивает мы сразу же это говорим сразу же это как но ну опять же вот мы сделали элементарное сравнение со щенком, допустим, можно сделать более высокое сравнение с от... межгосударственными отношениями. Есть такое понятие, как дипломатия. Если что-то кого-то не устраивает в межгосударственных отношениях, есть предупреждение, есть нота протеста. То есть не сразу объявляется война, что-то произошло, и все, сразу вводятся войска. Нет, сначала дипломаты говорят друг с другом. Приходит дружина в свою кимнату, и там лежит листок паперу, и там нота протеста. Может быть и так. Это один из методов, кстати, и очень-очень хороший, потому что если вы не можете поговорить так с глазу на глаз, часто бывает, когда То, ситуация да. зашла в тупик окончательно. Это очень специально. То переписка очень помогает. Я знаю, кстати, много семей, которые вышли из кризиса недовольства друг другом, попросив друг друга, опять же, написать на листике бумаги качества, которые не устраивают их друг в друге. И оказалось, что этих качеств раз-два и обчелся. Ну, чтобы вести справу таким чином, треба быть достаточно освещенным, интеллектуальным, развинутым, всесторонним, даже. И здорово. То есть, и здорово. Да, здорово. Но это естественно. Чем более человек образованный, развит, и, и нужно же поощрять себя к этому, тем на более высоком уровне он может решать проблемы, естественно чем человек, скажем, не то что менее развит, а не желающий познавать большего, не желающий расширять свое мировоззрение, тем на более примитивном уровне он решает проблемы, и это, естественно, не в его пользу. Но я думаю, что вот этот вот самый простой метод — говорить друг другу о том, он на что ты обиделся, всем. он, да, он доступен абсолютно всем, независимо от твоего уровня образования или чего-либо еще. То есть это может сделать человек, любой человек. Основная проблема семей и не только семей, а и будущих семей, в чем состоит? В том, что мне, допустим, как мужчине кажется, что если она меня любит, она должна предугадать все мои желания, все мои мысли. И ей кажется это, что если он меня любит, он предугадывает. Но никто из нас не телепат, не экстрасенс, не, не, бог. не, бог. да, Мы не можем предугадывать. Мы два разных человека. Поэтому гораздо проще сказать. Опять же, сказать. Про не... свои потребы. Да, да. Не, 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 Чи не, не свою гордость какую-то, а просто говорить. А можно я расскажу один маленький случай? Будь ласка. Мы с Сережей, у нас была, возникла проблема например, мы шли по улице, это было не один раз, это было несколько раз. Мы шли по улице, я смотрю витрина магазина, я смотрю, значит, на витрину и говорю, о, Сережа, какая прекрасная там вещь какая-то, или одеяло, или ну что-нибудь, да, да. платье, пусть кресло, ну не и важно. И думает сразу, чтобы это купить, да? Вот. И я говорю, посмотри, я правду, как... Кажется, что... да, и он сразу... Я смотрю, мы проходим дальше, а он так надулся, насупился. И идет уже вообще без настроения. Я смотрю, ну пошли дальше. Первый раз я как-то это проигнорировала, думаю, ну, случайность. А потом в следующий раз мы опять идем мимо витрины. Я говорю: Сережа, посмотри, какая хорошая вещь. Надо обязательно ее купить. Смотрю, надулся, насупился, настроение испортилось. Я говорю, а в чем проблема? То есть, реакция стабильная. Да, я смотрю, о, так! Надо что-то делать, потому что смотрю, что-то не так. Я спрашиваю: а что не так? Он говорит, но мы же не можем все время покупать все что ты хочешь в витрине, видишь в витрине я говорю а ты знаешь и не надо покупать все что я вижу в витрине и говорю тебе об этом он говорит а что же тогда делать я говорю все просто каждый раз когда я прохожу мимо витрины и говорю что нам нужно это купить ты мне отвечай да да обязательно купим когда-нибудь мы обязательно это купим и все, и все. а если бы он сказал другой раз когда мы будем проходить и витрину магазина Будь ласка, не говори, що це класна річ. Якщо б мене попросив, то я б, звісно, це делала. Но як хто поверьте, має уступити дорогу? Yeah. От в демократичній сім'ї дуже сложно. Приходиться держати. В, в американців, які правила існують, хто перший переїхав, приїхав до перехрестя, той має перевагу. Mm -hmm. Хто перший попросив? То ты да, Той выигрывает в данном случае. Вы знаете, я попросила и сказала, Сережа, пожалуйста, реагируй вот так. Не бойся, я не прошу купить все, что мы видим на витринах. И с тех пор у нас проблема исчезла. Каждый раз мы проходим, я говорю, как прекрасно. Сергей говорит, обязательно Фрук. купим. и мы все даже отлично. И мы даже иногда покупаем. Бывают такие моменты, что мы покупаем. Наше життя це буденність, це такі дрібниці, які хочеться робити, не хочеться робити. Але я хочу сказати, що от весь час себе в чомусь якось присилуєш, пересилуєш, переступаєш через те, що незручно. Це дуже важка праця, але як і всяка важка праця. Ну, яка хочете, вона дає прекрасні результати і іноді відчуття щастя. сімейній життя, звісно, потрібно готуватися, тому що це якби відповідальний шаг, коли ти вирішуєш, жениться тобі ні. До сімейного життя взагалі повинна людина завжди готуватися. Я, наприклад, одружився у 20 років, 23 розвівся і чекав зустрічі з новою дівчиною 8 років. И дуже благо Господа все, что мы сядем на зараз зарази, я дуже счастлива людина. Часто многие путают любовь и влюбленность. Вот. Влюбленность это как бы, состояние такое эмоциональное. А любовь это уже как бы самопожертвование. Вот. И реально, конечно, надо во многих вопросах научиться уступать и ну, меньше себя жалеть. То есть чего как бы... Происходят многие как бы, конфликты в жизни. Вот. Особенно уже женатый. Из-за того, что как бы, кто-то пытается кого-то научить, вот, чему-либо изменить, подстроить под себя. И, как правило, это вызывает конфликты. Вот. Так что научиться надо, конечно. Учиться надо и готовиться. Учиться надо любить другого человека, реально любить. Я уважаю пратьева с зубок старин. Наполеглива, так. Та також тяжка. Часом буває. Відноси треба строїти і все само собою не може складатися. Я фаталіст, я вважаю, що це вдача. Але якщо ти це знайшов, ти маєш працювати над цим багато років. Ну, я вважаю, якщо людина знайшла свою половину, якщо вона дійсно її кохає, і друга половина кохає, то це дуже щасливий шлюб. Я вірю, що є доля, яка нам звише. Приготована Господа мат. І... І я вірю ще в те, що не я знайшов свою долю. Тому от в мене така точка зараз цього приводу. Скажіть, будь ласка, а чи можливо переробити чоловіка, чи можливо переробити дружину, чи це неможливо? От можна скоректувати, мені кажуть. Але глобально переделать переробити... Невозможно. То есть можно а, научить а, своего мужа или жену не опаздывать, да, если, например, кто-то кто да? опаздывал. Да, да. Можно и так сказать. Можно какие-то мелочи вот научить, как можно обращаться, да, или научить не кричать там в таком случае или в таком случае то есть это такие небольшие корректировки но личность есть, ну, человека переделать нельзя много терпения и сахара да для того чтобы ну, конечно девушка милоская да. но ведь характер наш характер это есть наше я наша сущность точно такая же как наша физическая сущность допустим мы или высокие или низкие или брюнеты или блондины или у нас там длинный нос или короткий допустим не может девушка, допустим, претендовать на то, что она вышла замуж за низкорослого парня и хочет из него сделать высокого. Это невозможно, потому что это его характеристика как особи. Точно так она не может претендовать на переделку его характера, поэтому, потому что это такая же характеристика его особи. То есть он такой, он формировался в своем окружении или воспитании или образовании, там, ну сколько, 18-20-25 лет. переделать це практично неможливо. Це мені нагадує, здається, молитву Фомеазійського він казав так: Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити, і дай мені терпіння прийняти те, що я не можу змінити, і дай мені розуму відрізнити одне від другого. Очень здорово. Скажіть, будь ласка, чи повинно суспільство готувати молодих людей до вступу в шлюб? я бы даже расширил, возможно, это утверждение, не только к вступлению в брак, но и к жизни в браке. Потому что, начиная с четвертого класса, детей учат законам Ньютона, физики и так далее, которым, которое 90% людей не пригождается абсолютно в жизни. И, тем не менее, семейного воспитания и каких-то основам жизни в браке полный, полное игнорирование происходит. То есть, в школах этому не учат, родители, как правило, этому не учат детей, а, в институтах этому не учат, и не практикуются, в, по крайней мере, в нашем государстве какие-то группы, возможно, или курсы по изучению таких подобных предметов. Их нет. А вы, как семейная пара, сделали какие-то кроки для того, чтобы помочь сообществу решить это питание? Ну, мы со своей стороны решили как-то помочь немножечко людям, которые хотят вступить в брак, не сделать ошибок, потому что с одной стороны мы насмотрелись, например, своих родителей, а с другой стороны достаточно уже надоело смотреть на одни и те же ошибки, на одни и те же грабли, скажем так, на которые наступают молодые люди и просто обрекают свою семью на неудачу. И мы написали с Натальей книгу, вот, кстати, она и есть, которая называется ⁇ Как удачно вступить в брак и не ошибиться ⁇ в этой книге мы постарались рассмотреть основные мифы, которые есть у молодых пар, например, о том, что после свадьбы все изменится, или миф о том, что брак решит ваши проблемы, о том, как нужно думать перед тем, как вступить в брак. И вот как раз очень популярно рассказали о разницах в темпераментах, какие совместимы, какие несовместимы, как правильно выбрать супруга или супругу и как строить азы буквально как строить отношения я думаю что это в достаточно популярной форме поможет людям хотя бы вот о тех курсах которые мы говорили которые наше государство не делает пусть хотя бы книгами поначалу мы восполним эту нишу во, -во всяком <связывая> случае эта книга она написана исключительно на опыте на оп нашем опыте или а, тогда когда мы смотрели на опыт других людей и то есть эта книга, она включает в себя именно практические моменты. Я вижу, тут Мало теорий. 11 тестов. Да. да, это для того, чтобы каждый человек мог проверить себя хотя бы в такой легкой форме и определить, какой он и какой человек рядом находится. С тобой. И прочитавши эту книжку, я думаю, много людей сбережут себя от многих проблем и, возможно, даже трагедий своих, властных. И в том числе их некоторые. По крайней мере, мы уже получаем много отзывов о том, что эта книга помогла людям определиться. На закінчення нашей разговора я хотел бы, чтобы вы побажали что-то нашим глядачам. тем, которые готовятся вступить в шлюб в сімейне життя, и тем, которые уже есть в шлюбі. Что бы вы хотели побажати. Ну, в первую очередь не относиться к Проблемам в своей жизни, в своем браке, как к чему-то критическому. Потому что жизнь у нас одна, она проходит э, довольно быстро, к сожалению. И очень часто мы позволяем проблемам на работе, проблемам э, где-то с родственниками, со знакомыми портить нашу семейную атмосферу того уюта и того таких близких отношений, которые, которые есть у нас. Поэтому. Не поддавайтесь на такой соблазн. На провокации. Да, на провокации. Помните, что это есть человек рядом с вами, который хочет быть с вами, который любит вас, и вы любите его. Поэтому в первую очередь ставьте приоритетом вашу семью, потому что как семья вы можете сделать гораздо больше. И ваши. Я бы хотела сказать о том, что каждая семья, она должна выработать для себя свои собственные правила и придерживаться их. Не купила ты ничего. Нет. Каждый придумывает себе правила в соответствии с тем, что у них есть, и придерживается их. Можно, конечно, иногда сказать, надоело, не буду, не хочу, но надо быть умным человеком, и надо всегда придерживаться этих правил. Если вы решили что-то, идите до конца к этому. Я благодарю, что вы нашли час и возможность завитать до нас. Спасибо вам. Сьогодні у нас в гостях була чудова подружня пара Сергій та Наталя Вельбовець, сім'я, яка знайшла гармонію, сім'я, яка шукає гармонію, і сім'я, яка дає хороші і мудрі поради. Будьте розумними. До зустрічі.